Слышала ли ты, как тишина болтает? Видела ли ты, как темнота нам светит? Из небытия в бытье мать выступает, и сердцем всюду голос слышу ее нежно. Она показывает тропу, непройденную еще косули. Она рассказывает сказку будущей мечты. Ах, тоску по тебе, моя мама, и жду, когда придешь ты в мой секс, ты в мои сны. Ведь время мчится, много забываем, даже тропинку, что вела домой нас. Ты только единственно меня ожидаешь, окутанная любовью и святой тоской. А твои руки держат меня в дальних дорогах, когда на сердце станет тяжело мне. Только ты, мама, дорогая, находишь слово, что в беде мне было легче. Но соловьиный трель, как начинает, душе моей вдруг открывается дыра, и чувствую долга и вины, все во мне злится, и воспоминания возвращают меня туда. Вот ты у постели ночью смотришь с улыбкой той, которая в тебе была, а мимо опять нормально строится, как в детстве в ходе у святого алтаря. Могу ли, мамочка, сказать все, что чувствую и чем болит душа? Единственное ты в сердце свое мое горе пустишь и успокаиваешь, даже спасибо за доверивая, говоря. А я слаба, то плачу, то горю, когда беда наступит на порог. А ты, как Матерь Божия, ничего не говоря. Достаточно тебе короткого спасибо. Тех пару букв, сложивших слово то, которых мы, спеша летя повсюду, так часто забываем высказать тебе. Смотри, вот роза, она только что расцвела, а уже головку опустила, задрала, неожиданно, красиво, нежная, душистая. Но скоро умрет. Когда дарили мне эту розу, говорили, что это как будто я. Любовь моя, как мне любить, если нет у тебя? Как мне жить, если не жалею себя? Что за жизнь без любви? Что мир без тебя? Ах, тоска, подруга моя, вознесет она легко в небеса, мысли все и моя душа вечны, как вечна моя тоска. Это уже не мое. Николай Мельник. Ты меня никогда не увидишь. Мы простимся с тобой навсегда. И рыдание мое не услышишь.
слез не видеть моих никогда. Я тебя никогда не забуду, своей памяти вечно храня. Ты со мной будешь рядом повсюду на пути моего бытия. Ты разбудишь меня среди ночи, мой нарушишь покой среди дня. Я увижу тебя в злую осень, за серебряной нитью дождя. Как мне жить без любимого друга? К нам весна никогда не придет. Разбросала нас зимняя вьюга, но любимого сердце твое зовет. Я люблю тебя, милый. Где ты? Неразборчивые крики мои, они в горькие слезы одеты. Траур нашей печальной любви. Рима Казакова. Приснись. Надо мне любить и беречь. Приснись. Не сердись. Я еще ведь живая. Приснись. Прикоснись. Можешь рядом прилечь. Приснись мне усталым, покорным, тяжелым. Приснись, как горячий все грезы целет. Как снятся мужья своим брошенным женам. Как матери сын, а ребенку полет. Но вот я ложусь, закрываю ресницы, считаю до сотни и падаю вниз. Скажи, почему ты не хочешь присниться? А может, я сны забываю? Thank you.
Верни скорее, и станет почки распускаться. Верни скорее, пробиваться станет здесь трава. Верни скорее сквозь ручейки тоски. Верни скорее, как возвращается Ирона. Принеси спокойствие мне, не вечное ожидание. Принеси спокойствие мне, в сердце и так тяжело. Принеси спокойствие мне, это чудесное влияние. Принеси спокойствие мне и останься рядом со мной.
что даже сможет говорить оттуда. Мать, родина, друзья, любимые. Нет черной смерти, есть только больно глубокая тоска и светлая надежда вечности. Самое прекрасное поздравление его есть прощание с Родиной. Вопросы?